Погодка сегодня нас балует. Привет, друзья, товарищи. В общем, сегодня решил сделать еще экспериментик. Сало получилось просто, бомбезное. Жена в восторге. Малая жрет. Сын не любит эти все вещи, а малая хавает все, жрет. Просто девка уматовая. Только в садике не хочет есть, зараза. Сегодня сделал два. Это почему, что меня побудило сегодня это сделать? Че хорошее. В общем, вчера привожу. Теща даже, ей сало нельзя, у нее печень больная. Она, дай попробуй. Ну, попробовал. Ой, класс. Блин, я в восторге с первого раза, так классно получилось. В общем, она говорит, о, теперь будем курицу типа коптить. Я говорю, да ну курицу как бы нельзя. Ну, блин, а чё бы и нет. Взял сегодня, короче, 2 окорока. Решил попробовать сделать 2 окорочка. Посмотрим, что из этого выйдет. Вчера намариновал. Один мне там написал, что я мариную. Я сало просто посолил. Просто сверху посолил, как бы. Окорок вчера тоже, 2 окорочка тоже вчера посолил. Потом прочитал комментарий, пацан говорит, я там и чесноком, и этот чуть-чуть лежит. Ночью у меня лежал, в общем, я сначала посолил, потом добавил чуть-чуть чесночка, получается, и укропчиков присыпал. Хрен знает, что получится, вообще импровизировал. Так, хорошо холодильник есть. Ой, жаль, что камера не передает запах. Етишкин корень. Короче, накидал от души вчера. Ну, посмотрим, что из этого получится. Нам немножко укроп этот снять. В общем, эксперименты в плане еды. Вообще, пацаны, если честно признаться, я очень люблю готовить. И когда я работал на работе сутки двое, вот, я готовил. Супы готовил, и меня это реально впирало. Это еще одно из разновидностей моего хобби. Поэтому особенно какие-то. Я, кстати, один рецепт сам придумал. В общем, сейчас расскажу. В общем, ну так, дурью занимался, когда симпровизировал немножко. В общем, что сделал? Фишку на костре. Фишка на костре, как бы, типа а-ля шашлык. Короче, берем тоненький слой сала. Ну, желательно вот такого почеревка, послоечка красивый. Я уже даже забыл. Ну, не соленое. Ложил в него острую морковку, так чуть-чуть сверху накладывал, немного. И закручивал все это в барашек, получается. Ну, в барашек. В рулетик. В барашек. Выдал. Вот. Закручивал в рулетик и нанизывал на шампура. Блин, такая вещь получилась. Блин, попробуйте. Как-нибудь надо будет сделать еще. Офигенная вещь. Это, грубо говоря, сало, почеревок рулетиком, зажаренный на костре. И с этой морковкой такой чесночный привкус дает. Офигенная вещь. Реально, мне так проперло. Всем понравилось. Просто вот так что-то вот взял. Думаю, дай попробую. Раз. Ну, подсолил его, то есть обычное сало, не соленое, а имеется в виду не засоленное сало, а обычное сало я подсолил и сверху чуть засыпал морковочку острой и закатал в рулетик и на шампур. Бомба! Наговорил, блин, аж жрать захотелось. Все, приехал сейчас, ездил к зубному. Приехал, сейчас буду собирать мотор. Все. Буду ставить себе расточенную поршневую, японский цилиндр и Тайвань поршень Шенгье. Следующий размер 0,25. В общем, соберем как надо. Блин, не забыть зажигание закрутить. Его приоткрутил. Надо будет закрутить. Все, буду собирать. Будут новостя. Обязательно покажу. Блин, пойду пожалуй что-нибудь. Уже 3 часа дня. Я вот потихоньку сижу, мотор собираю, как бы вообще никуда не торопясь. Вырезал
прокладочки на 5BM не такой, как на... Но я сразу обратил внимание, что он вроде как чуть больше показался мне, чем 3KG. Вот. Не так часто просто приходится их разбирать. Редкость, когда Ямахи привозят на ремонт. Вот. И точно, действительно, не такой, как на 3KG. Он формой такой же, один в один, только он чуть-чуть больше. Вот. Вырезал несколько прокладок с паранита. Потом здесь прокладка ушатанная. Тоже вырезал. Ну, запасные вот себе вот так вырезаю. А что делать? Потихонечку собираю вот так. Вот такие вот дела. Сейчас потихоньку буду уже жарить, коптить свои крылья. Фу. Наслаждаюсь процессом, так сказать. Хочу обратить внимание на одну немаловажную вещь. Во-первых, я показывал, вот я купил вот эту муфту, да. В общем, во-первых, она тут все пластмассовое. Видите? Не знаю, на что. Ну, все удешевляется. Все удешевляется. Делают редкостное говно. Вот. Но это не столь важно. Это сейчас вот к тому, что я еще раз повторюсь. Когда что-то покупаете, обязательно берите с собой образец. Ну, мы не будем сейчас рассуждать о том, что здесь вот эти вот отверстия больше. Это абсолютно не играет никакой роли. У меня на выбор было две обгонные муфты. Вот одинаковые коробки, то есть одинаковая фирма. На одной коробке написано Jog 3KG, на второй Jog 5BM. Вот. Мы сравнивали Jog 3KG и 5BM, и различий вообще не нашли. Итак, а вот бэушная, 5BM-овская. Та, что новая, она больше. И вот сейчас я ставил ее. Ее, получается, в шестеренке стартера нашей вот в этой закусывает. То есть она не подходит. Это хорошо, что вот остается старая. Сейчас будем ставить старую вкупе с вот этой вот новой обгонной муфтой. А вот это получается хрен знает куда. Вот такие сейчас ребят делают запчасти. Это вот, еще раз повторюсь и буду повторять. Если вы что-то покупаете, не столь важно, коленвал, поршневая, если тем более вы не шарите, берите с собой образец. Вот даже мне нужно брать образец. Сейчас я всегда беру образец, потому что это жопа. Вот вы сами видите, что происходит. Какое говно продают. Вообще, как его сюда ставить? А у меня был случай, когда не было обгонной муфты. Я искал бэушку. Но благо нашел у пацана за 300 рублей. Вот. Дешевле, чем вот это говно новое. Так оно и работать будет дольше. Вот такие пироги. Поэтому всегда покупая что-то, берите с собой образец. Это когда нет у вас, конечно, это уже задница. Старайтесь искать БУ. Че, корочка херачится. Результат обязательно вам покажу. Кум, кстати, видел в Ашане вот такая вот, говорит, коптильня один в один, говорит, 400 рублей продается. Я говорю, вообще шикарно, халява. Вот так дома делать. Не знаю, что-то вот у меня подозрение, что курица получится не очень. Вот сало было бомбезное. Сальцу теперь я буду постоянно коптить. Не было, оно еще осталось. Может быть дома. Я не знаю, если они не доели мои. Вчера теща с женой как напали на него. Ну кайфово, реально вкусное получилось. Обалдеть. Ладно, посмотрим, что получится с курицей. Ну что, прошло минут 15. Надеюсь, камера даст услышать, как шкварчит. Курочка. И сегодня мясной божик опять получился. Тишкин корень. О! Так, сейчас попробую перевернуть это дело. Я перевернул. И видите, тут сторона белая, на которой она лежит. Поэтому лучше все-таки переворачивать. Есть.
Коптись, роднулечка. А, зараза. Блин, я сегодня по-другому поставил. Поэтому у меня все падает. Вчера я поставил. Вчера я поставил, получается, не вот так. Вот этот мангал у меня не прямоугольный. То есть мангал у меня прямоугольный. Я вчера ставил вот так. Сегодня решил поставить вот так. Уже второй раз у меня падает. Ладно, все эта фигня практически готова. Сейчас минут 10, я думаю, будет самое то. Здравствуйте, господа. Сегодня четверг, второй день съемок. Сегодня я ничего не делаю, поехал отвезти маму с одноклассниками в Севастополь. Сейчас я нахожусь в Севастополе с Никиткой, да? Да. Вот. Хожу по огороду, обалдеваю. Сейчас я вам покажу, что растет. Как бы для обычного городского жителя это в диковинку. Но у нас, в принципе, все ебыка так живет. Главное, чтобы не попался клоун. Сейчас покажу вам. На пути. Так что сегодня почти весь день буду здесь в Севастополе на дачах. Как она называется? Дача. Мамины дачи. Ой, блин. Сейчас посмотрим. Так. Ну, инжиром сейчас уже никого не удивишь, как бы я уже... Сейчас почти у каждого во дворе он растет уже, настолько стал популярным. Мне больше заинтересовало вот такой фрукт, как хурма. Она очень здоровая. Очень здоровая. Я только что съел одну. Но это сейчас твердо, она же должна отлежаться. А мы нашли одну сочную. Я съел, аж по щекам текло. Ой, это диковинка, когда вот так вот ходишь и срываешь у себя на огороде такие фрукты. Еще из интересности, вот этот фрукт. Не так давно о нем, кстати, узнал. Здесь клубника. Никита, аккуратно ходи и все. Вот фрукт. Сейчас как же так, чтобы свет не падал. Под названием зизифус. Кто не знает. Опа. Вот такой вот фрукт. Фрукт полезен для здоровья, он нормализует давление. Это все, что я о нем знаю. Вкус необычный, чем-то похож на яблоко. Вот. Я забыл, что мне тоже. Немножко другой. Нет. И внутри косточка. Без ничего. Косточка без ничего. А вот, кстати, еще зифус какой-то крупный, но он не такой вкусный, как мелкий вкусный. Вот. Уже он падает. Прям как груша, елки-палки. Почти размер яблока. Вот такие вот интересности. Человек очень любит растения. У него здесь и розы, и различные цветочки. Я так говорю, потому что я в этом нифига не рублю. Вот так вот живут. Люди топятся дровами, как и я сейчас в гараже. Вот, запасаются. Запасаются, вот так пилят. Вручную женщина сама пилила, представьте себе. Трудно в это поверить. Но это так. Какой красавчик, да? Ой. В общем, из удобств только свет и вода. Отопление печное получается. Прям в стене печка. Вот так вот люди живут. Некоторые. Тишина здесь, воздух чистейший. Красотища. Так хочется иногда вот свалить в такое место. На недельку, на две, а то и на месяц. Вот, видите, газа нет, газовый баллон пропановый, 1300 рублей. Ну вот, женщина одна живет, ей хватает на... Вот в марте покупала, говорит. То есть на полгода примерно. Здорово. Ну что, сегодня пятница, рабочий день. Вчера катались, приехали
поздно и практически ничего уже я не делал. Вот. Я еще забыл показать, там еще гранаты росли. Вот. Я думаю, что-то забыл показать. В общем, вот так. Вот так лучше видно. Камера не справляется с темнотой. Вот. Ну и если получится, я фоточку приложу. Короче, сегодня буду одну решать интересную задачу. Вот. Сейчас я вам об этом подробненько расскажу. Итак, приехал вот такой вот аппарат. Ну, грубо говоря, такой же, как вот этот, который я собираю. Только Poch с корзинкой. Тоже мотор 5БМ. Хитро выдолбанный этот мотор. Вот. Оказывается, они еще бывают разными. Но это по словам человека, как бы я с этим пока еще не столкнулся. Вот, потому что у него случилась какая-то беда в редукторе, там, в общем, размолотил все, ему нужно было менять картер. Вот он поменял картер, ну, соответственно, поменяли подшипники. То есть поменяли только вот эту большую половину, да, вот у нас мотор, сейчас будем на нем и общаться. Поменяли только вот эту большую половину, ну, соответственно, поменяли подшипники на валу, ну, подшипники в редукторе. И ставят они обгонную муфту, все родное, то, что стояло. А она не ставится, она вот так вот болтается, представляете? То есть вот это вот посадочное место под обгонную муфту, оно меньше на этом блоке, который они поставили. Тоже 5БМовский. Ой, короче, какая-то дичь. Нахрена такое делать? Я не перестаю удивляться этих японцев. Вот это все разное. Чтобы запчасти покупали. Вот. И после того, как все это дело перебрали, началась какая-то херня у него. Короче, какой-то скрип, скрежет. Я не знаю, как это назвать. Но он подъехал, я сразу услышал эту тему. Ну, ее сложно не услышать. Вот. Ну, сейчас попробуем. В помещении что-то плохо было слышно. Так. Но вот сейчас как бы нету его. Вот зараза. Вот сейчас его нет. Но я сейчас покатаюсь еще раз заведу и вам покажу именно. Потому что его очень хорошо слышно. И говорит, он бывает меняется. Он больше, меньше. То есть потом какой-то другой еще появляется. Вот. В общем, интересная задачка. Искать шумы. Меняли ролики, вариаторы, говорит, ремни. Сцепление, получается, задний торг там. И пружины, и что только не меняли, короче. Все равно вот эта вот херня происходит. В общем, задача какая? Человек хочет... Задача, как всегда, сложная. Все хотят этого. Ездить и не париться, чтобы не крякнул из-за этого шума. Потому что вот благодаря... У него случилась в жизни такая ситуация. Именно на этом скутере он ездил долго-долго, как и все владельцы Yamaha. Вот, пока не случилась одна фигня. Появился вой, и он забил хер на это дело и катался. И в итоге там у него размолотило редуктор нафиг. Вот. Ну, это так, кратко. Там история чуть длиннее, как бы, но я не буду уже все это рассказывать. То, что он мне тут рассказывал. Час, наверное, стоял, рассказывал. Вот, я уже не знал, как его выпроводить. Вот. И после этого он говорит, вот сейчас, после переборки, тоже этот вой, он хочет его устранить, чтобы нигде не встать. Вот, как бы, суть такая. Ну, вот сегодня придется мне искать этот вой. Так, вот сейчас вроде будет слышно этот скрежет сейчас. Зараза, только что было, ну знала ж. Вот опять, хуже нет, когда оно то есть, то нету. Лучше, когда он есть постоянно.
Вот слышите, шумит? Вот этот шум, кстати, очень похож на подшипниковый шум. Вот. И иногда такой, как знаете, как прошкребывание какое-то непонятное. В общем, сейчас буду потихоньку все это разгребать, внимательно осматривать. Если ничего не найду, тогда уже надо будет что-то думать. Даже не знаю. Снял крышку вариатора и сейчас покажу одну вещь. Вот у меня же тоже есть мотор 5BM, такой же. Итак, ну, все знаете, что здесь должен быть люфт, да? В любом случае, потому что на одном подшипнике. Второй подшипник у нас в крышке вариатора. И вот так вот считается. Видите? Теперь смотрим сюда. Здесь раза в 3 больше. Смотрите, как гуляет. Ну, явно такого не должно быть. Этот подшипник живой. А этот, ну это жесть. Такого не должно быть. По-любому. Ход явно лютый. Смотрите. Это же капец. Так, я буду заводить его без вариатора, без ремня. И послушаю, будет ли этот шорох. Сейчас все сниму. Наставлю туда втулок, чтобы закрепить обгонную муфту. Сейчас сравнил две обгонные муфты. Ребят, действительно, они отличаются. Вернее, даже не то, что помимо того, что отличаются обгонные муфты, отличаются еще и картера. Вот что забавно. Я просто туда смотрю, а там сальник как-то глубоко. Думаю, неужели они его так запихали? Нет. Получается, вот этот выступ, он примерно на миллиметров 5, наверное, больше на том скутере, на том моторе, чем здесь. И в диаметре он получается меньше. Просто дичь какая-то. Для чего это делалось? Остается только загадкой. Итак. Ну что ж. Сейчас я покажу вам все. Вот все с него лежит, вариатор. Я все это дело вот так вот скрутил. Здесь просто вставил втулку. Вот. Завел. Вот он у меня работал, я так газовал. В общем, закрывал глушитель, чтобы лучше услышать мотор. Ничего постороннего, кроме никаких посторонних шумов, кроме вот одного, который, так знаете, я даже не знаю, с чем это. Ну, типа воя подшипников, как я его называл. Это я вот упоминал как-то, когда я ставил на Дио 28, 3 раза подряд было валы ТММП, и появлялся такой характерный звук. Именно после установки вала ТММП. Вот. Это я четко запомнил. Вот такой, точно такой же звук, но это у него был такой. То есть, это уже от самого коленвала, то есть, я думаю, люфта в подшипниках нет. Вот. Ну, и я думаю поставить сейчас... Здесь, конечно, жуткое зрелище вот это. Ну, явно такого не должно быть. Это подшипнику явно амба. И, скорее всего, от него вот этот гул идет. Вот этот вот иногда с хрустом, иногда с каким-то вот, как цепляется что-то, знаете. Я, когда подъехал, я сразу посмотрел на вентилятор. Знаете, такое ощущение, что вентилятор цепляется за кожух. Вот что-то похожее вперемешку с таким немножко металлическим скрежетом такой, знаете. Вот. Сейчас завожу. Вот ничего этого нет. Сейчас я заведу. Вот сейчас вы увидите, как работает обгонная муфта, почему, когда двигатель глушится,
Он такой немножко как отсокивает. Сейчас увидите. Внимание на вот эту вот, на обгонную мушку, смотрите. Вот там, где звезды. Вот, я сейчас буду глушить, смотрите на нее. Видите, она чуть провернулась. То есть это как обратка, когда идет. Тот же самый момент и происходит на 150-152 моторе на китайцах. Там тоже шаблонная муфта такая же, кто знает. Вот, кто-то меня спрашивал, что это за звук, когда глушишь. Это звук обгонной муфты. Когда немножко в обратку бьет, когда двигатель практически заглушился, он иногда проворачивается в обратную сторону. Не иногда, а всегда практически. Вот, ладно, все это мелочи. Так что что-то подозреваю, что все-таки вот это все дело виной. Но здесь подшипник в любом случае менять, поэтому я его поменяю. Вот, заодно посмотрим, что там с другими подшипниками внутри. Не знаю, как ему только, говорит, сделали, поменяли, что, как он так быстро рассыпался. При живом подшипнике в крышке вариатора. То есть остается только догадываться, почему он так быстро ушатался. Это ж какое говно надо поставить. Ладосики. Все это дело заменим. И дальше уже будем прислушиваться на полностью собранном двигателе. О, опять же, как хорошо, что есть запасной мотор. Есть с чем сравнить. Ну что ж. Вот редуктор снятый. Я еще удивился, думал, почему открыл этот. Смотрю 3G. Думаю, елки-палки. Неужели и правда? Может, просто у них одинаковые эти крышки. В общем, вот здесь у нас подшипника нет. Вот посадочное место. И так как я снял эту, думаю, дай проверю, как он здесь сидит. Упс. Вообще ноль. Просто ноль. Идеал. Второй момент. Здесь у нас одна тонкая шайба. Здесь у нас две шайбы. Одна вот такая толстая. Опа. И вторая потоньше. Такая же, как там. Либо ее прозевали где-то. Либо хрен его знает. Вынимайся, сучка. Короче, сейчас попрусь на рынок. Подшипник такой найти. Ага, если найду. Это на Диу без проблем найти такой. Так. Шайбу бы такую найти. И масса у меня закончилась сразу. О, достал. Да, такая же тонкая, как и там. Походу провтыкали они. Одно. И видите, посадочное место здесь угрохано. То есть уже есть люфт. Поэтому редуктор здесь в любом случае будет подвывать. А тут оказался еще живой редуктор. Крайне удивлен. Я просто катил его, слышал оттуда шорох. Но это, скорее всего, было из-за вот этого подшипника. То есть, представьте, там какое трение, если он был там синий аж. Вот. Ну вот как-то так, товарищи. Так, значит, что мы тут делаем? Будем менять подшипник. И посмотрю, может быть, найдется такая шайба. Все, что я могу сделать. И дальше уже слушать этот мотор. Наконец-то мы услышим этот звук. Вот слушайте скрип этот. Я сейчас все собрал. У меня вот подшипник. Звук как-то и с той стороны, как с середины, что ли. И вот когда нагрелся, появился. Холодный не было вообще его.
Сейчас попробую. Это капец. Так, ага. Я что-то сейчас подумал про этот подшипник, но у нас же вариатор стоит. Если колесо стоит, значит он не крутится. Правильно? Правильно. Значит, не он. Стопудово отпадает. Капец, что же это тогда? Так, надо быстренько разобрать сейчас и завести его без крышки. Короче, я в диком недоразумении. Получается, поменял ремень, поставил с этого мотора ремень. Вот. И с крышкой, и без крышки вот этот писк. Ну, сейчас вот ремень свободен. Это что-то действительно на валу. Вот. И он, получается, то возрастает, то утихает. Я думал, это ремень. Хрен там. Какая-то дичь вообще непонятная. Что это за писк? В подшипниках, блядь, не может такого писка быть. Ну, а что еще тут может так скрипеть? Я что-то вообще не догоняю, что происходит. Просто какая-то жесть, пацаны. Может, кого-то было? Напишите-ка. В общем, друзья, вариант такой. Это вот хорошо, кстати, что он меня предупредил, что вот здесь вот у нас резьбы нет ни хрена. Видите? То есть уже все. Пока он горячий, я крутил. В общем, звук как с коленвала. Я не знаю, что это такое. Ну, блин, походу в натуре подшипник. Я на четырехтактнике встречал такой. Был вой такой интересный. Попадалось мне. Ну, блин, на двухтактнике еще такого не было. Как бы не шумят, ну, блин, чтоб скрип какой-то шел. Что они за дичь поставили, я вообще в голове не было. Вот. В общем, вариант какой здесь? Здесь в любом раскладе нужно будет либо менять коленвал, либо резьбу эту восстанавливать. Вот. Скорее всего, придется разбирать мотор. Я хрен знает, что это за скрип такой интересный. Вот, кстати, холодный, он не скрипит. А вот чуть-чуть слышно. Какая-то хрень, реально. Ну, не поступало бы масло, да, в поршневую. Вот, он бы прихваты ловил. Тоже не вариант. Короче, я просто хрен знает. И люфта в подшипниках нет. Какая-то аномальная дичь. Ну что ж, будем разбираться. Если у кого подобное было, обязательно пишите. Очень уж интересно, что же это за хреновина такая.